Suzuki V-Strom 650-ка, 2016 год, резина перед зад 22 год стоит, хороший остаток, мягенькая, прям продавливается передний тормозной диск, буквально минимальный износ, хороший остаток колодок, в пыльничках есть трещинки. Стром, дуги, три кофра, защиты рук, высокое регулируемое лобовое, отщелкивается. Опа. И вытаскивается, если надо. Можно под себя отрегулировать спокойно. Гиви-кофры. Задняя резина также 22 год. Задний тормозной диск тоже минимальный износ. Хорошие колодки, Акропович, банка. Ручки Ништадт. Пробег 19 тысяч. Стоит вольтметр, прикурка, три USB-шки, лапки, накладки. Работает ровно, без всяких посторонних звуков. Вилка чуть-чуть провалена, можно чуть-чуть повыше сделать.